Самая дорогая ошибка в ремонте – это услышать: «А мама сказала иначе». Все согласовали, а на следующий день прилетело: «А мама сказала иначе, а муж против, а мы тут посовещались». И все, полетело. Минус сроки, вечные правки, к смете плюс 30%. Поэтому обязательно задай этот вопрос на первом созвоне. Это сэкономит тебе и время, и нервы. А вопрос звучит так: кто финально принимает решение, будет ли он в чате и как быстро он согласовывает правки. 1 ЛПР – это твои условия. Сразу фиксируй: имя, дедлайны, формат согласования. Нет ЛПРа – нет проекта. Сохрани и обязательно внеси это в свой бриф.